Приветствую вас, братцы! Ух ты ж, блин! Думаю, после такого начала у всех будет стоять в полноэкранном режиме ролик, а под ним лайк. Вид вот того вот аппаратика, который пролетел, достойный, согласитесь, хоть и пролетела тачка крайне быстро, внешка не остается без внимания. Еще бы, эта десятка преображается каждый божий ролик. Это, конечно, все хорошо, но про техничку также не стоит забывать. Я думаю, сейчас самое время открыть капот. Фу, блин. Да, согласен, мотор у нас очень пыльный, но хуже от этого он не едет. В недавнем времени я притирал и регулировал клапана, поэтому работа двигателя оценивается на твердую четверку. В нем меня не устраивает лишь одно – это незначительно плавающие обороты. Это совсем не критично, но охота довести холостые обороты до оценочки 5 из 5, чтобы стрелка стояла, ну прям как вкопанная. Поэтому в этом ролике добиваемся идеальной работы двигателя своими руками. Но перед этим помоем наш мотор, после этого заниматься им будет намного приятней. Детка, помоги. Комментарии. Вы можете посчитать меня ненормальным, но я люблю натирать пластик двигателя моторным маслом. Нет, в салоне потом после этого не воняет, зато появляется явный блеск, который держится месяцами. Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone, an actor out on. Огонь, подкапотка чистая, теперь в ней можно заниматься комфортно обслуживанием двигателя. Сегодня я хочу залить новое маслице, заменить масляный фильтр и, конечно же, поставить ништяки с AutoRx. Предлагаю приступить к распаковке этой коробочки прямо сейчас. Я буду тебя любить, даже когда я буду на небе. Ну а пока что я здесь, и я в рэпе, и я тебя люблю, слышишь? Ice, baby, ice, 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 baby. Я буду тебя любить, даже когда я буду на небе. Ну а пока что я здесь, и я в рэпе, и я тебя люблю, слышишь? Ice, baby.
старомоден. Она засыпает у меня на плече в самолете. Кайф, вот это подарочек. Противоотливной поддон, силиконовая накладка, свечи зажигания, бронепровода. Вы знаете, откуда я постоянно заказываю эти товары. И я просто не вижу смысла пробовать другие интернет-магазины, когда есть старый добрый AutoRx. За все полгода пользования они никогда меня не подвели. Все всегда приходило быстро, в целости и сохранности. У них огромный ассортимент с хорошими ценами. Что-то для мотора, ходовки, подвески, AutoRx. Любые мелочи, крупничок в салон, тоже AutoRx. Кузовные детали крашеные, не крашеные, на AutoRx есть все для АвтоВАЗа. К тому же удобненько, что оплатить можно при получении. И кстати, вы также можете воспользоваться моим промокодом на скидку. Введешь Даня Саус и получишь минус 10% от цены на все. Ссылку на этот интернет-магазин и промокод к нему я оставлю в описании. Пользуйся! Айс, baby, я буду тебя любить, даже когда я буду на небе. Ну а пока что я здесь, и я в рэпе, и я тебя люблю, слышишь? Айс, baby. А пока мы распаковывали покупки, изменилась погода. Стало немножко холоднее, поднялся ветер, нагрянули тучи, но это все фигня. Будем продолжать съемки. Главное, чтобы не пошел дождь, потому что тачка у меня чистая. Также, грубо говоря, в это время я поймал капотом крупную птицу, и от нее осталась вмятина, которую я выпрямил, но все-таки остались трещины. Также разбился новенький повторитель, который я установил буквально в прошлом видео, но это не так жалко, как капот, который еще больше повело. У него и так была проблема с геометрией, а так еще больше он выпирает у нас наружу. Но ничего, мы это так просто не оставим. В будущем обязательно что-то придумаем и решим эту проблему. Ну а сейчас я хочу установить новые свечки зажигания и бронепровода, ведь свечи я менял аж только при покупке десятки, это было года полтора назад. Ну а бронепровода я и вовсе не менял, то есть если найти фотографии прошлого владельца десятки, то можно наблюдать синие бронепровода, которые до сих пор установлены на мою машину, то есть понимаете, да, какие они старые, поэтому с удовольствием приступаем к их замене. Выкрутил я старые свечки, и примерно в таком они у нас состоянии оказались. Ободок черный в нагаре, а кончик такой коричнево-бежевый. Ну и сами свечи, они грязные, все в пылюке. Что уж говорить про колодцы. Они уж там вовсе были забиты грязью. Я максимально, как смог, аккуратно извлек эту грязь, заслонив отверстия салфетками. И теперь вместо старых NGK свечек у нас стоят свечи фирмы Brisk. Посмотрим, как проявит себя эта фирма, но выглядит теперь это все получше. Все блестит, все новенькое. Также металлической щеткой попробовал повычищать вот эти вот места, которые также были в грязи. Ну и теперь извлекаем и меняем бронепровода. Отлично, бронепровода подсоединены, теперь это все смотрится намного поприятнее. Важно, перед тем, как отсоединять старые, запомнить их расположение, потому что не на всех катушках зажигания пишется, какое гнездо к какой свечке должно идти. Я с этим уже сталкивался, поэтому помню их расположение. На десятках у меня левая это первая, правая вторая, верхняя это третья и нижняя четвертая. Ну что ж, и теперь, пока у нас еще есть время, пока не стемнело, едем на яму менять масло.
А яма у нас занята. Ну ничего, мы пока закидаем в багажник все необходимое. Это я хочу закинуть медицинские перчатки, чтобы не испачкаться. Естественно, новое масло, воронка. Что еще нам надо? Масляный фильтр, на всякий случай съемник для масляного фильтра. Иногда у меня прикипает. Ну и тому прочее. Давайте собираться. Двигатель я прогрел, теперь прыгаем под яму. Масляный фильтр я всегда ставлю фирмы MAN, а вот масло раньше я лил Матюль 10В40. Сейчас же я лью в последнее время Ликвимоль 10В40, и мне очень повезло, что я купил его заранее. За 3000 рублей 4 литра, потому что сами знаете почему. Сейчас оно стоит 5,5, поэтому радостные, заливаем новое масло по старым ценам. Чуть уже не начал заливать новое масло, вспомнил, что я хотел поменять поддон. Для чего я хочу его заменить? Ну, во-первых, всегда хотелось скинуть поддон и промыть, потому что на дне там по-любому много фигни скопилось. Ну, во-вторых, если уже скидывать его, то поменять, потому что мой старый поддон замят, а как мне кажется, это очень сильно влияет на уровень масла. Плюс у нас новый поддон противоотливной. Ну и раз уж мы туда лезем, то ставим новую прокладку. И не просто новую, а силиконовую, поэтому погнали в гараж доставать все это. Every week and second, I can't get you off my mind. You are my obsession. This is a confession. Tell me how to make you mine. You are my obsession. Every week and second, I can't get you off my mind. You are my obsession. This is a confession. Tell me how to make you mine. Огонь, братва, мы сделали все, что хотели в этом ролике. Теперь у нас в моторе масло кристально чистое, прокладочка силиконовая, поддончик новый, а значит уровень выставлен идеальный просто. Поднимаемся выше, у нас новые свечки, новые бронепровода и вообще там все теперь под капотом красиво покрашено, вычищено. И теперь самое интересное, давайте заведем наш двигатель и почувствуем, что же у нас изменилось. Ты уже потратил слов, ты пытаешься налить вода по карте сок, но его нет, дай самого по карте слов. Одевать, стоп, она сваливает с кровати шмот, стягивает свой, но сил не хватит, что? Первое, что вижу сразу, это обороты. Они плавают намного меньше. Теперь давайте прокатимся, возможно, в движении ощутим еще какую-то разницу. Опа, сразу заметил. Трогаться намного приятнее. Давайте еще раз. Да, педаль газа, она прям ежесекундно срабатывает. Вот только дал, прям ровненько. Раньше буквально полсекунды нужно было подождать. То есть, если сразу кинуть сцепу, то тачка захлебнется. Сейчас же можно прям рвануть сразу. Ну, тут, конечно, не рванешь, но суть вы поняли, да? То есть, прям отклик хорошей педали газа. Это уже второй плюс.
Нельзя, вот это еле чувствуется, но немножко они получше стали, меньше тачка захлебывается. До этого она не захлебывалась, но сейчас прям вообще от слова совсем никак. Прям хорошо на низах себя чувствует. Да, вот нету этих подергиваний, особенно после, знаете, лежачих, первую в пол давишь, вот, ну, бывает такое. Вот прям на лежачих чувствуется, вот первая, вторая, вот прям начало передач прям отлично, прям вообще не дергается ничего. Вот по перегазовке даже чувствуется, прям обороты набираются плавнее, не знаю, качественней. Раньше так не было. Еще вот интересный момент, знаете, вы все такую ситуацию, когда стоишь в пробке, катишься на первой, только отпускаешь газ, и машина начинает дергаться. Хочу по вот этот момент проверить, возможно, в этом плане тоже лучше стало. Давайте найдем где-то дорогу для этого подходящую. Вот, допустим, катимся мы в пробке. Да, вот прям машина стала стабильной на низких оборотах. Это, конечно, плюс, прям плюс большой. Вряд ли, конечно, эти изменения появились за счет замены масла или поддона, но это чисто для себя, для успокоения души, то, что теперь я знаю, что у меня в двигателе свеженькое масло, поддон не замят, а значит уровень масла идеальный, а вот свечи и бронепровода реально влияют на двигатель. Как я сейчас явно почувствовал, низа у нас стали намного стабильнее и отзывчивее, поэтому, братва, кто давно не менял свечи и бронепровода, я советую, ощутите разницу, будет комфортнее двигаться в пробках, ну и, само собой, трогаться. Ну а вам, братва, я говорю спасибо большое за просмотр, обнял вас всех крепенько, и я погнал пилить для вас следующий бомбовый ролик.